Всем привет друзья, и сегодня я хотел бы вам показать как построить танк Т-34 и давайте э, с первую серию начнем с башни я решил разделить на три серии днище танка и ходовая корпус и башня и вы смотрите первую серию, там где я буду строить башню вы делаете значит вот такую вот деталь с такой вот крутящейся это у нас пластинка 6 на 2. Далее делаете вот такую вот деталь. Это у нас два треугольничка вот таких вот, Прикрепленные вот сюда. Вот так. Можете обычную любую пластинку поставить, зеленую, например, чтобы было идентично. И ставите эту деталь. Вот ровно вот этими дырками посерединке к вот этой. Вот. Вот такая вот деталь у нас получилась. Дальше вы берете э, сейчас. Подождите. Вот такую вот деталь. Здесь у нас две пластинки один на один и вот здесь пластинка 2 на один ну, вот четыре детали вот такие вот в одной крепите вот сюда чтобы вот здесь вот вот эти вот острые наконечники торчали за пластинку далее берете Сейчас. две вот такие вот детали вот и ставите их сейчас как как же они там стояли надо вспомнить я чуть чуть буду тормозить сборка не очень-то и легкая тут так о! Я чуть-чуть погорячился, надо было перевернуть. Вот, эту деталь переворачиваем и ставим вот это вот. Вот. Чтобы вот эту вот пемпочку вошла в вот эту. Вот. Вот так вот. То же самое делаем с другой стороны. Вот. Вот такая вот деталь. Дальше делаем э, маску орудия. Ну и само орудие. Оно ну, состоит из двух деталей. Вот. вот такая вот. Два кубика сейчас разберу. Вот. вот такая вот пластинка. Здесь пластинка 2х1 с пимпочкой посередине. Соединяем вот это вот, вот сюда. дальше делаем следующее. Берем пластинку один на один. Можете две взять одинаковые. Я взял еще с вот такой вот штучкой торчащей. Вот, присоединяем обычную короткую палку. Это у нас орудие. Далее присоединяем вот так вот. Дальше ставите ее вот сюда, вот пока что. Теперь деталь для скрепления. Нет, стоп, еще подождите. Вот, берете вот такой вот цилиндр. Чуть-чуть поспешил. Соединяете вот эти вот пластинки сверху. Вот. Ставите вот сюда, вот. В серединку в дырку этот цилиндр. Вот, вот так вот. И обратно можем ставить эти пластинки 2 на 2. Ставим опять орудие. И скрепляем это все одной такой вот пластинкой 2 на 4. Ставим ее, как думаю, все уже поняли, как. Вот. так. И дальше вот так вот. У нас получилась почти законченная башня. Дальше делаем командирскую башенку. Она делается в следующих деталей. Две скрепленные вот такие вот зеленые. И на них зеленую пластинку. Это у нас крышка от бочки. Вот. Ставим это вот сюда. Вот так. Дальше берете еще одну вот такую вот круглую пластинку с пимпочками. Вот, вот сюда. Дальше делаете следующие детали. Берете вот такой вот маленький цилиндр. Желательно зеленый. Берете вот такую вот деталь. С зубчиками таким вот ставите вот так вот такая вот гранатка у нас получилась но на самом деле это крепление для пулемета так дальше берете вот такие вот две детали вот такую вот одну и вот такую вот еще пулеметик вот такой вот скрепляете